Доброе утро, дорогие друзья, гости, подписчики. С вами Елена, канал Дневник городской дачницы. Сегодня я наметила план действий, что мне сделать. И надеюсь, смотрите, у меня розочки подъедают. И наметила, что мне сделать. И вечером будет обзорчик, сделала я это или нет. Утро начинается и с настроения хорошего, и с расстройства. Вот эта лилия, сейчас я вставлю фотографию. Она выросла не та, которую я купила. Видите, купала один сорт и цвет, а выросло вот такое. Так что не все на картинках то, что лежит в пакетике. Приглашаю вас в гости ко мне и посмотреть, что я сегодня спланировала и что я сегодня сделаю. Спасибо за просмотр. Вот это убрать, эти доски убрать. В общем, буду сегодня здесь прибираться. И вот эти палки складывать буду сюда. Здесь сейчас покашу. Потому что они так-то вроде некоторые хорошие, куда-то можно будет подставить. Вот это вот убрать надо. Все вот эти кучки. Вот эту кучу убрать надо. Вот эту кучу убрать. Вот эти ветки из-под малины убрать надо. Вот сегодня план такой. И видите, как хорошо травка собрана и как красиво. И и вокруг вот этих вот цветов надо тоже траву повыдергать в цветах. Ну что, дорогие друзья, время 7 часов вечера уже. Подводим итоги, что я сделала сегодня. Вчера кошеную траву собрала вот кучки. Видите, кучки такие. Трава, конечно, кошена плохо, потому что она очень высокая была. В эти выходные муж у меня покосит еще пониже, аккуратненько сделает. Вот там тоже кучки. Кучки я траву собрала. И по планам хотела вот эти доски переложить, но так уже сил нету. Потому что болею и все равно слабость. Ну что, пойдемте смотреть, что я сделала. Ту полянку я траву не собрала, тоже уже устала. Убрала я вот эту кучу утеплителя. Остались только досочки вот. Ну, это мы с мужем их разберем. Какие хорошие, какие плохие видно было. Я их сожгла. У меня сегодня день уборки мусора был. Утеплитель сжигать положила, но он не сжигается. Придется его собирать и вывозить на помойку. Старые вещи все посжигали. Ботинки, тряпки всякие. Ну вот здесь лежала куча веток малины старых. Срезанных, их сожгли. Эти кучки, конечно, я не успела убрать. Надо на тележке. Тут рассаду у меня еще остатки куда-нибудь натыкать или выкинуть, не знаю. Ну вот. У меня сын не стали сажать ничего. Ну, здесь половина домашних еще. Не знаю, сколько оставлю. Там везде траву я собрала тоже. Малину сожгла, ветки все. Еще разок полила вчера пересаженные саженцы, потому что их неделю надо поливать. Сейчас хорошо продают земляным комом и закрытой корневой системой. Когда мы начинали 20 лет назад, вот тут первый участок, который у сына, то, конечно, таких магазинов не было. Торговых центров, может, в Москве были, у нас не было. И растения мы покупали на рынках с открытой корневой системой. Привозили из Украины южной. И они у нас очень много, я не знаю, штук, не знаю, 20 или 30, наверное, саженцев мы сажали. И у нас так они вымерзали. Вот осталось только так, раз, два, три, 4 яблони остались там. Сливы, это вот это покупная, конечно, слива. А те сливы мне давали
соседи по дачам. Так, тут прибралась. Все кастрюли отсюда я убрала, видите. Отнесла туда к забору, потом муж все выкинет. Здесь, конечно, я не покосила, потому что у меня косилка забилась травой. И она перестала, ну, медленно крутить начал диск. Надо раскручивать, чистить и заново собирать. Я этим не стала заниматься. Это все сделает муж. Полили мы огурчики. Тоже разобрала тут рассаду. Вот остались перчики, томатики. Это все тоже домашние. Это я все выставлю в горшочках. Пересажу и поставлю в горшочках, как Кузьма за мной бегает. Бордюрные. Ну, зиму, конечно, столько у меня не останется на зиму. Это я так, для красоты. Здесь вот надо просто покосить. Здесь уже все убрано, все чисто. Здесь просто надо покосить. Так. Сожгла я мусор. Все палки плохие, доски плохие. Этот мешок тоже с мусором. Здесь мы из машины подъезжаем. И здесь все время стоит мешок. Вот я поставила мусорное ведро, потому что мы из машины там, когда едем, мы на улицу не выкидываем ничего. Там пачки сигарет пустые, там, может, пакеты какие, что там из Макдональдса, из бутербродиков. Ну, вот выкидываем все время пакет, но я уж не стала пакет, думаю, покрасивее все-таки мусорное ведро. И вот куча у нас здесь лежали березовые ветки. Березы спиливали, я их начала сжигать и подбрасывала сюда весь мусор. Это вот сверху светлое, это стекловатый, не стекловатый, а утеплитель не сгоревший. Ну, завтра муж бензинчиком польет и сожгет. Убрала здесь. Здесь лежали, у нас здесь навес стоял, муж разбирал, потому что сарайку будем разбирать. И вот рубероид весь сожгла. Гнилые всякие палки из курятника, которые вынули. Там вот у нас куры раньше были. И занавески висели. Потом сетка москитная тоже. Это все я сожгла. Все, что здесь было, видите, я сожгла. В эти выходные будем эту сетку снимать. И она пойдет у нас. Мы ее поставим между участком сыном и нашим. Просто сетку поставим, потому что все-таки это из-за собак. Потому что у нас собаки начинают бегать и на чужую территорию забегают, они дерутся. Вот здесь вот на столе тоже целая куча всякого мусора лежала. Старые куртки, от тумбочек ящики, пластиковые из-под масла там от машин, всякие эти канистры. Это я все сожгла. Оставила только несколько канистр мужу. Остальное все сожгла. Лопаты. Лопаты здесь сломанные стояли, еще раз повторяю. Это я тоже в костер бросила. Деревяшки обгорят, а сами лопаты, они... Это у нас, когда строили вольер, у нас все поломали. Приобретем новые. Ну вот. Такой вот у нас обзорчик небольшой. Что я сделала. Лилия у меня, видите, распустилась белая. Должна быть розовая, но она у меня распустилась белая. Ну ладно, когда я ищу белую покупаю, у меня попадаются другого цвета. Сейчас покупала розовую, а розового немножечко вот только снизу. Смотрите, видите, снизу розовая. Ой, не знаешь, что покупать. Ну вот и все. У меня розочки скоро зацветут. Видите, бутончики. Та плетистая уже начинает цвести. Вот. Лилия пахнет. Кстати, когда пахнут лилии начинают, это говорит о том, что будет дождь. Они белые лилии, не знаю, как другие, а белые лилии, они к дождю всегда пахнут. Ну вот. Буду все деревья вот так вот палочками обставлять и завязывать. Вот. Вот в таком варианте у меня будут все наши саженцы. Завтра с мужем вот эти два куста, в первую очередь, с самого утра мы их пересадим вот сюда, вот так вот, перед скамейкой, около колеса сюда. Так что заходите на канал,
Смотрите, как и что мы будем делать. Кстати, вот эти кусты я хочу один, вот этот вот, срезать сейчас и пересадить, потому что он очень много места занимает. У меня здесь ватник и папоротник, и он его давит. Другие цветы не могут из-за него расти. У меня их два стоят. Это корни, которые натирают, на компрессы делают, если там переломы, он заживляет. Не помню, как называется. Ну вот и все, мои хорошие. На этом закончила. Это у нас вербена. Вербейник, точнее. Вербена это декоративная, облагороженная. А это... Кто-то у меня там здорово побегал, вы посмотрите. Поломали мне все цветы, видите? Кто-то там у меня валялся. Нормально? Кошаки. Вот. Это декоративный гравиолат. Я его называю аленький цветочек. Он цветет очень-очень ярко. Вот такими, видите, маленький, но это декоративный. Кстати, гравиолат городской тоже очень полезное растение. Так что берите на вооружение. Вот. Такие вот у нас цветочки. Ну, на этом я закончу. Спасибо за внимание. День подошел к концу. Пошла я отдыхать. Пока-пока. Вон, Кузя, вот Веда. Стоят друг на друга, смотрят. Всего вам хорошего. Хорошей вам погоды. Пока-пока.